Всегда дилемма, чем нас пилить, диском или леской. Берем диск от пилы. Есть у нас такая вот штукенция, да, от триммера. Вставляем его сюда. Запрессовываем. У нас получается такая цельная штукенция туда, которую мы берем на триммер, ставим в эту сторону и не погнет штангу. Вот так вот. Все, будет у вас пилить маленьким диском травку. Ставим лайки, если лайфхак был полезен.